Ебать, я так и знал. Хорошо, хоть не кувыркнулись. Ёбнутый что ли, блядь? Вообще нихуя не видишь, блядь. Да нет, блядь. Сука, мудак, блядь. Блядь. Ну ладно, если я не сдал, Волку зацепил. Это Жулика не так? Ну, хотя мы сейчас здесь начнем что-нибудь делать. Ничего не боюсь. Да, с ним вот опасно вообще иметь дело с таким. Вот ты посмотри. Все. Слушай, это, по-моему, специально подстава. Да, это подстава. Да. Это подстава. Ну что, нам надо уезжать отсюда. Быстрее. Баран, блядь, ёбаный нахуй.